Хорошо. Всем пиз, с вами Ребит Крис, и это игра под названием Акай-Онна. Какой-то опять пиксельный хоррорец, и что-то меня прям поперло на эти пиксельные хоррорцы, я не знаю, меня прям хочется попугаться, пострашиться, вот. И мы сейчас, соответственно, поиграем в это вот все. Ты подписывайся на канал, там все лайки, все такое. Ну а мы начинаем пугаться. Это игра наподобие разработчика, который делает Chillus Art, вот это вот все такое, да? Насколько я знаю. Тоже своеобразная, тоже какая-то криповенькая. Ох, что-то аж попить захотелось. 10-21. Капец все мрачно какой-то. Я шел домой. Темная улица. Что это? Ой. Фонарик, Shift Run, Ctrl Crouch. Интерактировать это. О, кто-то идет. Что за женщина? А что ты встала? А можно не надо? Какая ты страшная, капец. Ну, фигурка зачет. Одинокая женщина гуляет где-то здесь. Так, там перекрыто. Ну, страшно. Блин, она за мной же побежит, да? Меня аж подлагал. Выглядело очень опасно. Я испуган. Я должен быстрее идти домой. Блин, в смысле? А можно? Кто? Блин, а где освещение вообще? Мухи. Блин, пиши в комментариях, что думаешь по поводу вот этих всех хорроров. Нравится тебе или нет. Мы просто на шифте сейчас добежим. О, можно это взять энергосик и быстрее добежим? Мусорка. Что у нас тут есть? Ты кто? Ладно, просто бежим, не оглядываясь, у меня сердце прихватило. Куда нам дальше? Направо перекрыто, значит нам куда-то налево, да? Но стрелочка показывает сюда. Городишко. Ну, хоть освещение есть, хоть это. Но улицы пустые, здесь, если что, некому нас защитить. Это очень страшно, что очень неприятно. О, еще банкомат, автомат. О, Пепси есть, смотри. Это еще есть. Гараж. Ёп. А, это все, понял. Это нам показывает, куда идти, да? Это наш дом. Хорошо. А если побежать прямо, нас съедят? Давай не будем рисковать, давай мы просто залезем сейчас наверх. Наверху наша дверь. Это второй этаж. Это третий этаж. Вот наша дверь, да? По-моему, эту игру как-то проходил Куплинов, если не ошибаюсь. Но я не особо смотрел их, мне очень страшно. Можно свет включить, да? О! Это ванная комната, да? Очень везде темно, зараза. Где тут свет? Что за звуки? Блин, окно здесь это... Это был телевизор. О, странно. Я же его выключал, когда уходил, получается, да? Господи. Кто-то был уже, значит. Только не говорите, что это женщина, она единственная здесь фигурирует. Еда. Ти. Пончики. Газировка. Вот так, это, не щадя. Хлопает. Стиралочка. Что-то можно сделать. А,
I'm tired. Я устал, надо поспать сегодня, да? Загрузка. 10-24. То есть 24 число? А почему мы опять здесь? Какой-то злой треугольник. Кто здесь? Твою мать, да что ж вы так меня пугаете-то? Стой! Кто это? А, здорово, муж. Это дядя полицейский. Я из полиции. Что ты делаешь в такой поздний час? Я иду домой. Такое ночное время. Ты сумасшедший. Ну, наверное, так, что-нибудь такое. Лайнг свет. Или это не тот лайнг. Ты видел свое лицо? Блин, здесь английский сложный. Сейчас, да. Я что-то день шел из университета, да? Что вы делали 3 дня до этого? Почему вы про это меня спрашиваете? Интересно или актуально? Было убийство 3 дня назад. Виктим знакомая. Это здесь, короче. Перфератор first murdered his sleeping wife. Ну, короче, перфератор сделал первое убийство спящую жену. Ну, убийца, короче. Потом убийца убил husband. Себя, что ли, да? Это очень странно. Тело увидели спустя какое-то время. Что-то там. Ты видел что-нибудь, наверное, странно, когда шел домой? Я видел женщину в красном, я видел бегущего мужика. Мужик был. Мне женщина больше не нравится. Женщина в красном. Факт. Другой... Синий... Поющая женщина, что ли? Perhaps scout important clue case. Like to hear more about it at a later date. Что-то там в поздние даты. Ну, будьте осторожны, короче, когда пойдете домой. Было убийство. Это, может, позвонить можно? А если я за тобой пойду? Ты на меня смотришь. Ты убийца? Нет, за тобой туда я не пойду, там страшно. Побежали домой. Дома, я думаю, безопаснее. Ну, кстати, сейчас темнее, чем в прошлый раз. А, фонарик есть. Слава тебе, Господи. Я сейчас делал по питье водички. Я даже испугаться не успел. Да что за звуки-то, елки-палки. А можно домой с безопасности добраться, пожалуйста? Самый интересный факт, что... Казалось, что кто-то сзади. Это что во все игры, где мы играем, везде главный герой от чего-то убегает. Самое интересное, что не с кем другим, а именно с главным героем что-то происходит. Твою... Ты слышал? Это были каблуки. Я в напряжении, я не могу. Птицы пролетели, капец. Меня опять мураши атакуют. Быстрее домой. Дом — самое безопасное место. Да я слышу стук каблуков. Капец, птицы, чего вас так много-то? Там труп? Это не моя дверь. Мы опять в квартире тем. Я никогда... Это убийство из моих соседей. Я не...
Ходил по этой дороге раньше. Я голодный. Я вон до... Надо найти еду в холодильнике, получается, где-то так, да? Мне не нравится этот антуражик темный. Никого дома. Дома никого. Что за звук? Нет, я включу, пожалуй, свет. Ой, как он, фу, противно ест. Мой желудок был полон. Время спать. Там кто-то стучит. А как спать-то? Или типа без света не... А как спать? Он не хочет ложиться спать. Кто там опять? Я не хочу открывать дверь, я хочу спать. Ну, игра об этом просит, да? Здорово, мужик. Неизвестный мужик. Что тебе нужно? Ты что-то... Да, это правда. Кто ты? Блин, сейчас я переводчик возьму. Короче, без переводчика сложно. Половину слов не понимаю. Что-то как-то примерно переводишь иногда. Переводчик давай. Тебе лучше быть поосторожнее. Я видел странную женщину. Зараза, телефон. Несколько раз видел странную женщину, стоящую перед дверью. Ой, елки-палки, опять она. Это очень крипово, да? Это очень жутко, поэтому я подумал, что ты должен рассказать об этом. Так что будь бдителен, да? Смотри в оба. Вот и все, до скорой встречи. До скорой встречи, до скорой встречи. Пока. Это прям сосед мой, да? Что за звук? Я пошел спать сейчас. Капец, что? 10-е, 21-е. 21 число, получается, 21 октября, да? Это что за бомж? Запись какая-то идет. Пока попью, пока есть время. Привет. Жена. Ой, кица. Тут, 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 тут. Там кто-то идет сзади. Ты. Ты опять так поздно работаешь сегодня? Да. Это очень долго работает. Господи, переводчик тупой опять нужен. Переводчик, переводчик. Тут, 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 тут. Котик такой прошел. Давай перевод, пожалуйста. Котя. Перевод, зараза, не хочет фокусироваться. В этом месяце я не могу вернуться домой вовремя. Киса побежала. Ну, переводчик, давай, переводи мне. Более того, что ты сделал, в смысле?
Ты мне звонишь так поздно, да? Ты так редко мне звонишь. Что происходит? Что-то я имею... Я хочу рассказать тебе важную историю. Мы должны поговорить с тобой дома. Попозже. Она сбросила, да? Ну давай поговорим дома чуть попозже. Типа, капец. Это мы пришли домой, да, так понимаю? Так, фонарики есть, слава богу. Я дома. Моя жена уже спит. Так, это мы не у себя дома, мы за кого-то другого играем, получается, да? Эта женщина на каблуках пробежала, да? Я не хочу в это играть. Можно я в туалет схожу? И спрячусь тут. Пол скрипит. Но мы не одни дома, значит. Так, ну говорилось про убийство жены, потом про убийство еще кого-то там, да? Закрыто. Твою мать. А куда мне? Можно мне вниз не спуститься? Какая-то дверь открылась, если что так. Мне страшно. Камера реплит, страшно, собака. Твою мать, кровища. А можно просто уйти отсюда? Этой кровищи не было до этого. Кто здесь? Блин, камера дергается еще так страшно. Нам обратно наверх, да? Спокойно. А что делать-то надо? Найти ключ, что ли? Блин, это крипово на самом деле. Китайцы или японцы молодцы, что делают такие ужастики. Тут кровище. Что мне надо найти? Кровище везде. Мужик, у вас должен быть телевизор включенный. Его выключить можно? Нет. Кто-то пробежал. Твою мать. Твою мать. Страшно, капец. Теперь наверх надо, да? Мне мураши от холода или мураши от страха? Еще больше кровища. Ёпрст. Твою мать. О, нет. Прикалываешься надо мной? Фонарик забрали. И что делать? И куда мне? Я слышу каблуки. У меня... Все, я не могу. Мне страшно, капец. А можно не надо, пожалуйста, уйди от меня. Какая ты криповая, капец. Я в холодном пот... Кто мне звонит? Это нам приснилось, типа, да? Кто решил навестить меня в такой час? Это она, 100%, да? Твою ж мать. Она сейчас повернется резко. И что делать?
Как она долго звонит. Да. Эта женщина безумная. Я должен позвонить в полицию. Мне надо ждать 2 минуты до полиции. I have to endure 2 минуты. Твою мать! Она здесь! Надеюсь, она пройдет мимо. Я все правильно сделал, да? Я выходить отсюда пока не буду. Фу, 2 минуты тишины просто. Я просто не знал, можно здесь кричать, нет. Ой, подожди. Надеюсь, это не закроется. Это женщина... Женщина сбежала до прибытия полиции. Я не знаю, почему она напала на меня. С тех пор прошла неделя, но женщина все же ко мне пришла. Кажется, я слышу эти шаги каждую ночь. Это настолько жутко, что я решил в будущем переехать. Я просто надеюсь, что они скоро ее поймают. Фух, это крипово было. Капец, она стекло выломала. В смысле? Она преследует меня, да? Можно не надо, пожалуйста. Я 2 минуты пережил без тебя. Плохая концовка? Так, подожди. Значит, наверное... А как хорошую концовку получить? Наверное, надо убежать оттуда, да? Так, ладно. Погнали. По бырику. И дверь открыть можно просто? Ну вот она, да, позвонила, стоит к нам попой. Ну, слушай, 2 минуты в туалете мы пережили, она даже туда не проверила. Это как-то имбово получилось. А что если мы попробуем убежать от нее? Да хорош звонить уже. Эта женщина сумасшедшая. Я должен позвонить в полицию. Так, значит, смотри. Она выламывает дверь, идет с той стороны, да? Ну, стекло, точнее. Так, давай. Все по таймингам надо сделать. Надо просто успеть слинять. Ну, чешется. Спокойно. Вот она выломала дверь. Открывай, бежим. Щемим. Я слышу эти каблуки. Просто по фасту. Я не знаю, куда. А если мы просто убежим куда-нибудь? Я не знаю, куда бежать. Я просто буду бежать. Спокойно. Она где-то рядом. Она рядом. Она нас заметит, она знает, куда он побежал.
Смотри, сейчас увидит нас. Нет. Вали, вали. Вот здесь трупы, походу. Она ушла обратно домой. Да ведь? Ну мы же на улице. Ну, опять идет сюда. Или нет? Ну, походу, это та же самая концовка получается, да? Или нет? Или да? Или да, или нет? Походу, да, то же самое. А если бежать в другую сторону, откуда мы пришли? Ну и крепотень, ребят, это, конечно, жесть. Да-да-да-да, то же самое, короче. А как выйти на хорошую концовку? В другую сторону бежать? Ну, давай попробуем бежать в ту сторону, откуда мы пришли. Почему она меня преследует? Что ей надо? Она видит во мне сексуального мужчину, которого можно из того вот этого. О, мои вещи там всякие, да, но при этом убить потом. Как самка богомола, короче. Подожди, давай еще раз. Это страшно, но что поделать? Я не могу. Крепота. Окей. Кто визитнул меня в тот поздний час? Опять? Это быстренько смотрим. Давай, звони уже. Здесь закрыть никак нельзя? Там вороны летают, кстати. Блин, за окном ветер щиток лупит. А зачем он звонит? Просто выламывая стекло, и когда он спал бы, его можно было бы резануть. Так, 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 так. Ждем. Блин. Давай бежим. И щемим. Просто щемим. Спокойно. Вдох, выдох, вдох, выдох, вдох, выдох. А! Как ты это сделала? А как она меня поймала? Тварь. Ох. Взломаю стекло. А как она меня на лестнице поймала? Это баг какой-то был? Твою ж мать. Минут 20. Спокойно. Но она вроде спокойно идет, не щемит. А как она телепортировалась так? Оборачиваться я не буду. От греха. 45 секунд.
Я слышу ее шаги за спиной. Кто? Копа убили? Просто не оборачиваемся и не смотрим ей в глаза. А, полицейский убитый. Что делать? А как пройти на хорошую концовку? Ну, полиция приехала. Блин, я не понимаю. Я-то думал, надо сюда куда-то убежать. Странно все. Полицейский здесь убитый. Кепка его лежала. Ладно, не будем этим заморачиваться. Недостаточно крепоты, у меня ноги отнялись. От страха, капец. Ладненько, давай с тобой на этом закончим. Игрушка прикольная. Блин, нагнетает эти шаги на каблуках. Блин, господи, как это страшно, как это кошмарно. Если ты напишешь в комментариях, что не страшно, попробуй сам проходить эту игру. Я тоже обычно хорроры смотрю на ютубчике, и не страшно, а потом оказывается еще ого-го, как страшно. Ладно, давай с тобой выключаемся прямо здесь. С тобой был я, Рэббит Крис. Пока-пока. Увидимся на следующих видео.